Это программа «Актуальное интервью». В студии Юрий Осипов. Здравствуйте. Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия 13-14 декабря этого года проводит съезд учителей родных языков, литературы и культуры коренных малочисленных народов Севера Якутии. Съезд несет глубокую миссию по сохранению, изучению и развитию официальных языков республики, в том числе миссию содействия обучению языка, литературы и культуры коренных малочисленных народов Севера. О предстоящем республиканском съезде учителей родных языков, ее цели и задачи мы поговорим сегодня. Наша гостья в студии Алевтина Аргунова, первый заместитель министра образования и науки Республики Саха-Якутия. Алевтина Петровна, здравствуйте. Ну и прежде всего, расскажите, в чем актуальность съезда учителей в республике? Актуальность съезда, наверное, связана с тем, что мы, во-первых, национальная республика, в которой у нас проживает более 300 национальностей и народов, да, и среди них у нас, как вы знаете, у нас родные языки должны изучаться будущим, нашим подрастающим поколением. И на сегодня у нас есть проблемы сохранения, возрождения и развития родных языков, в том числе языков коренных малочисленных народов Севера, которые с учетом новых вызовов, которые у нас на сегодня есть в Российской Федерации. Этот съезд будет решать задачи актуальных трендов, которые у нас на сегодня есть в системе вообще региональной образовательной политики. Мы будем вырабатывать новые направления развития с учетом новых вызовов, как я уже сказала. И на сегодня у нас учителей родных языков, которые преподают родной язык, литературу и культуру народов, да, на сегодня у нас обеспеченность кадрами составляет около 3000 педагогов. И мы чувствуем, что наше подрастающее поколение должно знать и в целом сохранять нашу этнокультурную своеобразность. И здесь надо сказать, что с внедрением федеральных региональных образовательных стандартов актуализируются вопросы разработки регионального образовательного контента, и, соответственно, регионального компонента в части изучения родных языков. И расскажите о том, какие вопросы поднимали участники съезда. Ну, во-первых, у нас очень большая проблема как раз-таки в разработке учебно-методических пособий, учебно-дидактических материалов для обучения различных возрастных групп. Это начиная с дошкольной группы, заканчивая учреждениями высшего образования. И благодаря государственной программе, которая у нас была принята в 2022 году, это развитие и сохранение государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия, мы будем уделять большое внимание методическому и научно-методическому сопровождению развития и сохранения родных языков. И о том, сколько участников ожидается на съезд и какая целевая аудитория. У нас на съезд, как принято, будут приглашены делегаты. Мы определили 22 муниципальных района, и в том числе городской округ, город Якутск. У нас будут делегаты, это из муниципальных районов 201 делегат, и у нас, кроме этого, есть Федеральный институт, общественные организации, творческие союзы, которые находятся в столице республики. Это у нас примерно будет 370 делегатов. На сегодня подтвердили свое участие. И эти делегаты, это у нас представители как раз-таки из муниципалитетов и различных возрастных групп у нас. У нас есть родители, у нас есть главы, у нас есть общественные организации. И, к сожалению, у нас на сегодня есть языки, которые требуют особого, наверное, внимания. Это развитие чукотского языка, юкагирского, долганского, где у нас остались только носители языков. И мы учли эти все моменты, и будет у нас такое большое представительство. И об участниках из других регионов России. Здесь при организации этого съезда мы решили, он все-таки есть на федеральном уровне, тоже проводятся такие российского масштаба съезды коренных малочисленных народов Севера, но мы решили здесь пригласить из федералов только экспертов. На сегодня у нас подтверждены 10 гостей из федерального центра. Это у нас Федеральный институт родных языков Министерства просвещения Российской Федерации, из Федерального института изучения родных языков, из Ассоциации преподавателей
учителей тоже коренных малочисленных народов Севера и народов Северо-Востока Российской Федерации. Я думаю, будет из Института лингвистических исследований, Института языкознания, я думаю, вот как раз-таки с помощью экспертов мы выработаем свой вклад в развитие региональной образовательной политики. А какая программа планируется для участников этого съезда? Ну, круг проблематики и обсуждения вопросов у нас исходит вот как раз-таки из той потребности, которые были озвучены нашими педагогами. Это вопросы воспитания и обучения на родных языках, это вопросы развития дополнительного образования, вопросы развития новых технологий, цифровизации, то есть реализация видео и мультимедийных, медийных образовательных контентов, вот, в учебно-методические комплекты, да, ну и, соответственно, наверное, популяризация и создание этнокультурной среды в образовательных организациях. Ну, это все, что касается участников съезда. А будут ли в его рамках проводиться какие-нибудь мероприятия для жителей республики? Здесь надо, наверное, отметить, мы впервые будем проводить республиканскую конференцию для наших будущих, скажем, да, для нашего будущего поколения. Она называется «Будущее Арктики», в котором будут принимать участие учащиеся 6-8 классов из муниципальных районов. Это будет конференция впервые на родных языках коренных малочисленных народов Севера. Дети будут у нас размещаться на базе Соснового Бора, нашего центра отдыха и оздоровления, и мы будем проводить вот, впервые эту конференцию. Кроме этого, у нас будет проводиться презентация проектов, которые на сегодня у нас есть в области сохранения и развития государственных и официальных языков. Благодаря вот этой программе у нас реализуется более 50 различных проектов и программ, которые будут тоже представлены. И говоря об обучающихся, сколько на сегодняшний день учащихся изучает языки коренных малочисленных народов Севера? И хватает ли для этого кадров? Но на сегодня, как я уже сказала, вот, у нас в системе образования задействованы более 3308 педагогов. У нас есть потребность в подготовке кадров. Но надо понимать, что это очень узкая специализация. У нас есть Северо-Восточный федеральный университет, который готовит вот узкие педагогические кадры по группам языков. Это эвенские, эвенкийские языки. У нас есть целевая подготовка в Российском государственном педагогическом университете имени Герцена, тоже, где мы тоже обучаем наших педагогов. На сегодня у нас более 70% у нас детей обучается на родных языках, в том числе коренных малочисленных народов Севера. Если конкретно сказать вот по 5 группам языков, это эвенский, эвенкийский, долганский, юкагирский, чукотский языки, вот именно коренных малочисленных народов Севера, у нас всего вот работает педагогов 63 человека. Это очень мало, мы считаем. И для того, чтобы популяризировать и его дальше развивать и сохранять, вот мы будем привлекать и студентов, которые обучаются сейчас в Северо-Восточном федеральном университете, в наших педагогических колледжах, а также магистрантов и молодых ученых, которые будут проводить и мониторинговые исследования вот, по сохранению и развитию коренных языков. А в рамках популяризации планируется ли расширение мест для студентов в том же Северо-Восточном федеральном университете вот по этим направлениям? Какие меры поддержки? Но они у нас, меры поддержки, наверное, все-таки нужна тут высокая сама заинтересованность студента, высокая мотивация. Мы понимаем, что сейчас и правительством Российской Федерации, и правительством Республики очень большое внимание уделяется развитию Дальневосточного региона, в том числе и, в общем, покорение Арктики, да, арктической зоны. И я думаю, что на сегодня вот те меры государственной поддержки, которые у нас на сегодня есть, это и социальные выплаты, и поддержка, значит, студентов самих вот коренных малочисленных народов Севера, она может способствовать нашим обучающимся и нашим будущим педагогам. И можете более подробно рассказать о том, какая работа проводится вот для сохранения языков? По сохранению языков в системе образования у нас реализуется региональная образовательная политика, потому что мы считаем, что вот каждый обучающийся, каждый педагог, он должен в
принципе, изучать родной язык. И в рамках федерального государственного образовательного стандарта родной язык у нас должен быть обязательным предметом в учебном плане каждой образовательной организации. Это касается и системы общего образования, это системы среднего профессионального образования и высшего образования. И вот наша задача – это обеспечение государственной политики в области сохранения языков. Кроме этого, у нас проводится очень много внеурочных мероприятий, очень много у нас реализуется проектов в системе дополнительного образования, и нас очень хорошо поддерживают общественные организации. И вот как раз вот в рамках нашего съезда будет проводиться тоже съезд Ассоциации коренных малочисленных народов Севера, которые тоже внесут свой вклад в развитие и сохранение развития наших языков. А если, допустим, взрослый человек захочет выучить какой-нибудь из языков, вот, куда он может обратиться? Да, вот как я уже упомянула, у нас реализуется более 50 проектов, в том числе у нас есть проекты для изучения вот родных языков для любого возраста. То есть любой гражданин или там любой житель нашей республики, если он захочет, он может изучать этот язык. У нас разработаны Министерством инноваций и цифрового развития нашей республики мобильное приложение. У нас есть мобильное приложение также и на якутском языке, и на языке коренных малочисленных народов Севера, которые можно, как говорится, уже в мобильном режиме изучать и изучать, в общем, секреты родного языка. Ну и, Алевтина Петровна, ваши пожелания участникам предстоящего съезда? Наверное, вот каждый житель заинтересован, наверное, да, чтобы у нас все-таки наша республика, как национальная республика, сохраняла свои особенности, свою специфику. Я уверена в том, что вот сохранение, когда вот мы не теряем язык и свою культуру, то за нами будущее. Я думаю, я приглашаю всех, кто заинтересован в развитии и сохранении вот языков коренных малочисленных народов Севера, к нам присоединиться. У нас будут различные площадки, съезд у нас будет проходить 2 дня, это очень удобно. И вот как раз-таки там будут у нас и культурные мероприятия, у нас будут посещения образовательных площадок города Якутска, где у нас тоже есть свои, скажем, фишки, да. Что ж, Алевтина Петровна, спасибо вам за то, что пришли и рассказали про съезд. Желаем удачи вам и участникам съезда. Это была программа «Актуальное интервью». Увидимся в эфире.